Позови кота с собой, он придет сквозь злые ночи, будет бегать за тобой, пока кушать не захочет. Он придет туда, где ты. Нужно дать ему водички и немножечко еды. Насыпаешь ему в миску с высоты. Кот не будет ждать от тебя перемен, он просто хочет всех любить и чтобы любили взамен. Никогда не просит, он захочет с тобой посидеть у окна и внимательно слушать тебя, если ты один или одна.